Данные действия в этом ролике сделаны все профессионалами. Если что, это все компьютерная графика. Всем привет, меня зовут Илья, и вы на моем YouTube-канале. Это легендарный момент, когда мы завершаем. Вторую подожги. Поближе подойди. Опус гостях видео, вот она. Что ты меня оставил? Закрой уши. Нет. Я боюсь. Уф. Что было? Не было. Что с батарейкой-то? Все. Теперь это все закапывать надо. Ну, все. С вами была Василиса и я. Всем пока.